Благословен Бог нас всегда, ныне, пресне, во веки веков. Слава Тебе, Боже, на слава Тебе, Царю Небесный. Утешитель души земли, Ты же небес и все исполняй. Сокровище воды и жизни подателю, приди, вселися в них, и очисти нет всякие скверны, и спаси, Боже, Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости и беззаконие наше. Святый, посети, исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наше же, си на небесе, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесе, остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должникам нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство, сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Во имя Твое, Господи, Божий истинный народ, это Сына и Духа Твоего Святаго. Возлагай руку мою на раба Твоего. Ездра. Ездра. Сподобившегося, прибегнув ко святому имени Твоему и под кровом крыл Твоих, прибежище найти. Удали от него древнее повреждение, исполни его верою в тебя, надеждой, любовью к тебе. Да познает, что ты Бог единый, истинный, единородный твой Сын, Господь наш Иисус Христос, Святой Твой Дух. Помоги ему все заповеди твои соблюсти и поступать как угодно тебе, ибо исполняющий заповеди ими живет. Пиши имя его в книгу жизни твоей. Присяди его к стаду наследия твоего, да прославится через него имя твое, имя святое твое, возлюбленного сына твоего, Господа нашего Иисуса Христа и сотворящего твоего духа. Да всегда взирают очи твои на него с милостью, и уши твои всегда да слышат голос моления его. Даруй ему радость в делах рук его и во всем роде его. Да исповедует тебя, непрестанно восхваляя и поклоняясь и прославляя великое и возвышенное имя Твое во все дни жизни своей, как прославляют Тебя все силы небесные, ибо Тебе едино подобает слава Отцу и Сыну и Святому Духу ныне присно во веки веков. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господь запрещает Тебе дьявол, Господь пришедший в мир и обитающий среди смертных, дабы разрушить Твою власть и от нее людей избавить. Запрещаю Тебе, Господь, на древе крестном, победивший все силы врага. Когда солнце померкло, земля поколебалась, гробницы открылись, и тела святых воскресли. Господь, своей смертью уничтожили смерть, и лишивший силы, имеющие власть над смертью, Тебя, дьявол, заклинаю Тебя Богом, произрастившим в раю дерево жизни и поставившим на страже его херувима и пламенный меч, острием обращающимся в стороны, преграждая путь к дереву жизни. Запрещен путь из жизни. Заклинаю тебя Богом, ходившим по волнам моря, как по суше, запрещавшим бурным ветрам. Взор его иссушает морские бездны, и гнев расправляет горы. Через нас он и ныне запрещает тебе, убойся, выйди и отступи от этого человека. Да не возвратишься, и да не возвратишься, и не скроешься в нем, и да не встретишь его, и не повредишь ни ночью, ни днем, ни утром, ни в полдень, но удалишь свою бездну Тартара до времени великого дня суда, уготованного всем. Убойся Бога, восседающего на херувимах, и взирающего на бездны,
пред которым трепещут ангелы, архангелы, престолы, господство, начало власти, силы, многочисленных вымыслящих рад и серафимы, пред которым трепещет небо и земля, море и все живущее в них. Выйди, удалися за запечатленного, новоизбранного воина Христа Бога нашего, его Господом, шествующим на крыльях ветра и творящими ангелами своим огонь пылающий. Запрещаю тебе, выйди же и удались от этого создания со всей твоей властью и всеми падшими ангелами твоими, ибо прославлено имя Отца, Сына и Святаго Духа, ныне присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Бог святый, грозный и славный во всех делах своих и власти непознаваемый, непостижимый, предопределивший тебе, дьявол, наказание в вечных муках через нас, недостойных его рабов, повелевает тебе и всей содействующей тебе силе отступись от созданного Богом человека, сего запечатанного ныне знанием Христа. Во имя Господа нашего Иисуса Христа, истинного Бога нашего, заклинаю же себя во всезлобного и нечистого, и скверного, и мерзкого, и чуждого духа силы Иисуса Христа, имеющего всю власть на небе и на земле, сказавшему глухому и немому демону, выйди из человека и впредь не входи в него, отступи, познай ничтожность твоей силы, ты даже над свиньями не имеющей власти, вспомни, повелевшее тебе войти в свиное стадо по просьбе твоей, устрашись Бога повелением своим, утвердившего на водах землю, создавшего небо и поднявшего горы, долины отмерившего и песок, положившего пределом морю, проложившего путь безопасный через бурные воды. Он прикасается к горам, а те дымятся, он одевается светом, словно одеждой, покрывает землю распростертым небесным покровом. Он над водами устроил горние чертоги свои, поставил землю на твердых основах. Не поколеблется она вовек вечный, призывает на небо, он воду морскую, призывает на небо, он воду морскую и изливает ее на лицо всей земли. Выйди же, дьявол, и удалися от готового приступить ко святому просвещению. Заклинаю тебя спасительными страданиями Господа нашего Иисуса Христа, священного телом и кровью, и пришествием его страшным, ибо придет он судить всю землю и не замедлит, и накажет тебя и приспешников твоих в гиене огненной, изгнав во тьму кромешную, где червь не умирает, огонь не угасает, ибо сие во власти Христа Бога нашего, со Отцом и Святым Духом, ныне присно и во веки веков. Господу помолимся. Господь Саваоф, Бог Израилев, исцеляющий всякую болезнь, всякую немощь, воззри на раба твоего Езеру, призови, испытай, отгони от него все действия дьявола, запрети нечистым духам и прогони их, и очисти создание рук твоих, и скорым действием всемогущества твоего не спровергни сатану под ноги его, и даруй победу над ним и над нечистыми его духами, да милость от тебя получив, удостоится бессмертных и небесных тайны тебе, прославит Отца и Сына и Святаго Духа ныне присно и во веки веков. Господу помолимся. Вечно пребывающий неизменный сущий Владыка Господи, сотворивший человека по образу своему подобию и давший ему возможность жизни вечной, ты отпавшего через грех от тебя не отвергнул, но через вочеловечение Христа твоего устроил спасение мира. Сам и человека сего создания твое, избавив от рабства врагу, прими во твое пренебесное царство, отверзи его, его духовное очи, да озарит их свет Евангелия твоего. Соедини неразрывно с жизнью его, ангела света, избавляющего от всяких козни дьявола, от встречи с лукавым, от демона полудня, от угупительных видений. Изгони из него всякого лукавого нечистого духа, сокрытого гнездящего в сердце его. Изгони из него всякого лукавого и нечистого духа, сокрытого гнездящего в сердце его. Изгони из него всякого лукавого и нечистого духа, сокрытого гнездящего в сердце его. Духа заблуждения, духа зла, духа идолослужения, дьявольского угнетения, духа лжи и всякой нечистоты, действующей по внушению дьявола. Сделай человека сего разумной овцой святаго стада, пастыря нашего Христа и твоего, святым членом церкви своей, сыном
и наследником царства Твоего, да исполняя Твои заповеди, сохраняя неповрежденную печать и неоскверненную одежду крещения, достигнет блаженства со святыми во царстве Твоем, по благодати и милости человека, любя единородного Сына Твоего. С ним же благословен и Ты, со пресвятым и благим устарящим там Духом, ныне, присно и во веки веков. Отрекаешься ли от сатаны, от всех дел его, и от всего, всех ангелов его, от всякого служения ему, и от всей гордыни его? Отрекаюсь. Отрекаешься ли ты от сатаны, и от всех дел его, и от всех ангелов его, и от всякого служения ему, и от всей гордыни его? Отрекаюсь. Отрекаешься ли ты от сатаны, и от всех дел его, и от всех ангелов его, и от всякого служения ему, и от всей гордыни его? Отрекаюсь. Отрекся ли от сатаны? Отрекся. Сочетаешься ли ты со Христом? Сочетаюсь. И верующий в Него, верую в Него, как царя и Бога. Верую. В Него? Верую в Него, как царя и Бога. Верую. Читай. Верую в единого Бога, Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимого же всего и невидимого. И во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, и же от Отца Рожденного, прежде всех век, света от света, Бога истинного от Бога истинного, рожденного, несотворенного, батюшка, единосущного Отцу, им же вся быша, нас ради человек, и нашего ради спасения, сшедшего с небес и воплотившегося от Духа Святого и Марии Девы, и вочеловечивося, распятого же за нас, и потистим Пилате, страдавшего и погребенного. И воскресшего в третий день по Писанию, и воскресшего на небеса, и сидящего одесную Отца, и пахти грядущего со славой судить живых и мертвых, Его же царствию не будет конца. И в Духа Святого Господа, истинного и животворящего, и же от Отца исходящего, и же со Отцом и Сыном споклоняемого и славимого, глаголовшего пророки, во единую святую соборную и апостольскую церковь, исповедую единое крещение в оставление грехов, чаю, воскресение мертвых и жизни будущего века. Аминь. Соединился ли ты со Христом? Соединился. Так поклонись Ему, поклоняясь Отцу и Сыну и Святому Духу. Поклоняясь Отцу и Сыну и Святому Духу. Троица единосущная и нераздельная. Троица единосущная и нераздельная. Благословен Бог всем людям, желающим спастись и познанием истины, прийти ныне пресвятыми перекупами, Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи наш, призови раба Твоего Иисуса ко святому просвещению Твоему, удостой великой благодати, святого крещения Твоего, совлети с него ветхость и обнови его вечной жизни и наполни силой святого Твоего Духа для соединения со Христом Твоим. Да не будет чадом плоти, но сыном Царство Твоего, по благословению и благодати народного Твоего Сына, с ним же благословен со пресвятым Богом, устарящим Твоим Духом, ныне пресвятым, во веки веков. Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне пресвятым, во веки веков. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Услыши мир и спасение души нашей, Господу помолимся. Господи, помилуй. Помилуй всего мира, благостояние Святой Божьей Церкви и соединение всем, Господу помолимся. Господи, помилуй. Во святом храме всем и с верой, благоговением и страхом Божьим входящий конь, Господу помолимся. Господи, помилуй. О многострадальной стране нашей российской правительной и православных людей в Отечестве, в России несущих о спасении. Господу помолимся. Господи, помилуй. О возвещении воды этой силы и действием и наисчастием Святого Духа, Господу помолимся. Господи, помилуй. О неспослании на его благодати, искупления и благословения Иорданова, Господу помолимся. Господи, помилуй. О наш... О сошествии на воду, эту очистительную действие Пресущественной Троицы, Господу помолимся. Господи, помилуй. О просвещении нас светом знания и благочестия через сосхождение Святого Духа, Господу помолимся. Господи, помилуй.
Да будет вода эта защитой от всех козней видимых и невидимых врагов. Господу помолимся. Господи, помилуй. Да удостоится крещание в ней нетленного царства. Господу помолимся. Господи, помилуй. И ныне приступающего ко святому просвещению о спасении его. Господу помолимся. Господи, помилуй. Да явится он сыном и наследником света вечных благ. Господу помолимся. Господи, помилуй. Да будет он соединенным и сопричастным смерти и воскресению Христа Бога нашего. Господу помолимся. Господи, помилуй. Да сохранит он неоскверненную непорочную одежду крещения и обручение со Святым Духом до страшного дня последнего и грозного суда Христа Бога нашего. Господу помолимся. Господи, помилуй. Да и будет ему вода эта омовением возрождения для прощения грехов, одежды бессмертия. Господу помолимся. Господи, помилуй. Да услышит Господь Бог глас моления нашего. Господу помолимся. Господи, помилуй. Избавиться на всякие скорби, гнева и нужды. Господу помолимся. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицу, пресвятую Деву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе друг друга весь живот наш Христу Богу предадим. Господи. За страдания милости Божией, испытывающие сердца и намерения человеческие, один знающий все тайны смертных, ибо нет ничего сокрытого от Тебя, но все обнажено и открыто пред взором Твоим, знающий все обо мне. Не вознушайся мной, не отврати лица Твое от меня. Не взирай в этот час на мои согрешения и на грехи, не взирающие на грехи людей ради их покаяния. Омой нечистоту моего тела и скверну моей души и всего меня, освяти силой божественной и невидимой десницей Твоей, возвещая свободу и подавая ее другим по неизреченному человеку любию Твоему, через веру совершенную сам не окажусь неисправившимся, как развращенный раб греха. О, да не будет того единый милосердный человек, любимый владыка, да не останусь я униженным и посрамленным, но не спасли мне силу свыше и укрепи меня для совершения предстоящего великого и пренебесного Твоего таинства. И через меня недостойного отобрази Христа Твоего, хотящим вновь родиться, и сам утверди Его на основании апостолов Твоих и пророков, и не допусти погибнуть, но насади Его, славно... словно цветущее дерево, истинный во святой Твоей соборной апостольской церкви, и не исторгнет, да вырастет и преуспеет он в благочестии и славится через него все святое имя Твое Отца, Сына и Святаго Духа, ныне пресной, во веки веков. Аминь. Великий Господи, единые дела Твои, и никакое слово не сможет достойно воспеть чудеса Твои. Великий Ты, Господи, дивны дела Твои, никакое слово не сможет достойно воспеть чудеса Твои. Великий Ты, Господи, дивны дела Твои, никакое слово не сможет достойно воспеть чудеса Твои. Ибо по воле Своей Ты все в жизни привел из небытия. Ты силой Своей сотворенную хранишь и промыслом Своим управляешь миром. Ты создал из четырех стихий этот мир. Ты увенчал четырьмя временами круг лета. Пред Тобой трепещут все духовные силы. Тебя воспевает солнце. Тебя прославляет луна, пред Тобой благоговеют звезды. Тебя слушается свет от взора Твоего, содрогаются бездны и источники, слуги Тебе. Ты простер небеса, как покров. Ты на водах отверил землю. Ты оградил морем песком. Ты воздух излил для дыхания живущих. Ангельские силы Тебе служат. Сонмы архангелов поклоняются. Ты окружен многоокими, херувимами и шестикрылатыми серафимами, предстоящими, летающими, прикрывающимися крылами, в страхе от неприступной славы Твоей. Ты Бог безграничный, безначальный же и неизреченный. На землю сошел и принял образ раба, сделавшись подобным человеку.
ибо по милосердию и милости своей, Владыка, не мог без сострадания взирать на мучимый дьяволом человеческий род, потому и пришел и спас нас. Исповедуем благодать, проповедуем милосердие, не скрываем твоих благодеяний. Ты освободил все роды людские, девственное чрево святив рождением своим. Все творение воспевает тебя явившегося, ибо ты, Бог наш, на землю пришел и жил с людьми. Ты с небес не спослав святаго твоего духа, иорданские струи осветил, и сокрушил голову змея гнездящая там. Ты там, человеколюбца царю, приди, и ныне наитим святаго духа освети воду сию. Ты там, человеколюбца царю, приди, и ныне сошествием святаго твоего духа освети воду сию. Ты сам, человеколюбца царю, приди ныне, и сошествием святаго твоего духа освети воду сию. И даруй благодать искупления, благословения Иордана, сотвори ее источником бессмертия, даром освящения, отпущения грехов, исцеления болезней, губительным демонам, неприступным дьявольским силам, ангельским могуществом исполнены. Да отбегут от нее злоумышляющие против создания Твоего, ибо призвал я имя Твое, Господи, дивное, славное и страшное дьявол. Да погибнут образом, да погибнут под знамя образа священного креста Твоего вся силы дьявола. Да погибнут под знамя образа священного креста Твоего вся силы дьявола. Да погибнут под знамя образа священного креста Твоего вся силы дьявола. Тихо. Молись мне, Господи, доступят Тебе все воздушные и таящиеся призраки, и да не утаится. В воде все дьявол темный, и да не сойдет скрещающимся дух лукавый, обращающий разум и смущающий помыслом. Но Ты, Владыка всех, яви эту воду, водой искупления, водой освящения, очищением плоти и духа, освобождение от уз, прощением согрешения, просвещением души, омовением, возрождением, обновлением духа, установлением даром, одежда нетления и источником жизни. Ибо сказал Ты, Господи, омойтесь и очиститесь, удалите пороки от душ ваших. Ты свыше даровал нам новое рождение от воды и духа. Яви же себя, Господи, в воде сей, и даруй перерождение в ней крещаемому, дабы, сняв с себя ветхого человека, погибающего от опольстительных похотей, облегся в нового, обновленного по образу создавшего его, достав в крещении причастным твоей смерти, приобщен будет и к воскресению твоему, и сохранив дар святаго твоего духа, и умножив залог благодати, примет почести небесного звания и присоединится к первенцам, написанным на небесах, у тебя Бога и Господа нашего Иисуса Христа, ибо тебе подобает слава, власть, честь и поклонение с обезначальным твоим отцом, пресвятым, благимстарящим твоим духом, ныне присно и во веки веков. Мир всем! Вы ваше, Господи, преклоните. Тебе, Господи. Господу помолимся. Господи, помилуй. Владыка, Господи Боже, отцов наших, бывших в ковчеге Ноевом, голубицу пославший, ветвь оливы несущая в устах, и знак примирения с Тобой, и спасения от потопа. Ты благодати таинство тем преобразовал, елей от плодов оливы для совершения Твоих таинств подавая. Ты через него, бывших под ветхим законом царей, пророком и первосвященников, Духом Святым исполнял и ныне живущих благодати совершенства даруешь. Сам благослови и елей сей силу и действием и сошествием святого твоего духа. Да будет помазанием в бессмертии и оружием правды, обновлением души и тела, и от всякой дьявольской силы защиты, во избавление от всякого зла всех, с верою помазывающихся им и вкушающих его в славу твою единородного твоего Сына и пресвятаго благодарящего духа, ныне пресней во веки веков.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Всякого человека, идущего мир, ныне пресня, в веки веков. Помазывает царя Божий. Езрелием радости во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Слышание веры. Во исцеление души и тела, грудь. Да. Сейчас. Руси твои сотвористи и создасти тебя. Заходите ему по заповедям твоим. Так, все. Полностью. Все полностью. Чтоб был в Адамовой одежде. Отпусти крест. Подожди, я уберу крест. Крещайся, работ деда. Во имя отца. И сына. И Святаго Духа. Блажен, кому отпущены беззаконие, и чьи грехи покрыты, блажен человек, которому Господь не вменит греха. И в чем духе нет лукавства, когда я молчал, обвечали кости мои от вседневного сознания моего. Ибо день и ночь тебе тело моего, как и я, свет мои, черного ответил Господу. И открыл тебе грех мой, не открыл тебе законник моего, я сказал, что я легко преступление мои, и прояснял с меня вина греха моего. Но тогда молится, ибо так, и правильно, и время было потребно, когда зрите многих вот не достигнет его. И попробуй, ты охраняешь меня, Господь, доставлю тебя на путь, по которому тебе идти, буду руководить тебя, опутанную с тобою. Не будьте как Колька, плашатый слушатель, которым цел верьте, нужно обуздывать свою делами, чтобы они покорялись тебе. Много скорби нечестивому, уповающего на Господа, окружает милость. Веселитесь о Господе, радуйтесь, праведные торжествуйте, все правые сердцем. Господу помолимся. Господи, помилуй. Благословен ты, Господи, Бог Вседержитель, источник благ, солнца праведности, через явление Его Сына.
очищен светом спасения всех, во тьме пребывающий и даровавший нам недостойным блаженное очищение во святой воде крещения и божественное освящение жатарящего помазания Духа Твоего, благоволивший ныне возродить водою Духа новопросвященного раба Твоего Ездру и даровать ему прощение вольных и невольных грехов, сам всемилосердный владыка и царь всего, дару ему, и печать дара святаго и всесильного и достойного поклонения твоего духа, и удостой причащения святого тела и драгоценной крови Христа твоего. Сохрани его во твоем освящении, утверди православие, избавь от лукавого от всех замыслов его, и спасительным твоим страхом, чистоте и праведности душу его сохрани, да послужит тебе во всяком деле и слове с любовью, и будет сыном и наследником Твоего Небесного Царства. Ибо Ты, Святой Бог наш, Бог милующий и спасающий, и Тебе мы славу высылаем, Отцу, Сыну и Святому Духу, ныне присно во веки веков. Печать дара Духа Святаго. Печать дара Духа Святаго. Печать дара Духа Святаго. Печать дара Духа Святаго. Ну подождите. Руки, руки давай. Печать дара Духа Святаго. Ну сейчас, сейчас, сейчас. Немножко потерпи. Печать дара Духа Святаго. Аминь. Печать дара Духа Святаго. Аминь. Печать дара Духа Святаго. Аминь. Печать дара Духа Святаго. Ножницы найдите. Есть там где-то в вашем детском ножнице. Он мем не всем. Прокимен глаз третий, Господь, просвещение мой, Спаситель мой, кого боюся. Господь, защититель живота моего, от кого устрашуся. Господь, просвещение мое, спаситель мой, кого убоюся. Господь, просвещение мое, и спаситель мой, кого убоюся.
мудрость. Римлянам послание святого апостола Павла, чтение. Бодрим. Братья, неужели не знаете, что все мы, крестившиеся во Христа Иисуса, смерть его крестились? И так мы погребли с ним воскрещением в смерть, дабы как Христос воскрес из мертвых славою Отца, так и нам ходить в обновленной жизни. Ибо если мы соединены с ним подобием смерти, его то должны быть соединены и подобием воскресения, зная то, что ветхий наш человек распят с ним, чтобы упразднено было.